Тим, що нарешті прийшла весна, прийшло тепло і такий гарний позитивний настрій супроводжує усіх нас. А по-друге, мені хотілося би привітати усіх з наступаючим святом для працівника культури та аматорів та майстрів народного мистецтва, побажати усім творчості, натхнення, гарних позитивних вражень і всього. Я хочу поздравить всех музыкантов в первую очередь и пожелать им больших творческих успехов, здоровья, счастья. А особенно хочу поздравить, конечно, своих коллег первой музыкальной школы номер один имени Генриха Густавовича Нигауза. Я передаю привет своему классу шестому В 6 в шестой школе. Добрый день, меня зовут Денис Чернецкий. Я играю на этом прекраснейшем инструменте саксофоне и желаю всем проводить отличное время. Также мы, как сегодня, проводим время на этом прекрасном концерте. А также хочу передать привет своим коллегам, дирекции своей музыкальной школы номер один Игауза, а также всем родным, близким, своим друзьям. Слушайте отличную музику і отдыхайте, як ми це делаем. Спасибо. хочу привітати всіх із пройдешнім днем матері, привітати свою маму в Кіровограді, привітати всіх матерів Кіровограда із цим чудовим святом. Меня зовут Надежда. Я хочу поздравить свою дорогую любимую маму Людмилу с прошедшим днем медработника и днем матери, которые совпали, это было 12 мая. Пожелать ей огромной любви, профессиональных успехов, радости. И также поздравить своего брата с наступающим днем полиграфиста, который будет 25 мая. И пожелать всей своей семье приятного летнего отдыха. Здравствуйте. Позвольте представиться школы. Я бы хотела поздравить моих дорогих выпускников, наших дорогих выпускников, которые в этом году выпускаются из нашей художественной школы. И хотела бы поздравить весь, наш город с... с знаменательным событием. У нас в этом году 50 лет первому выпуску. Мое имя Иван, и я витаю всех-всех-всех с витальным марафоном. Нехай все поздравляют один одного, но я хочу передать привет всем своим друзьям, всем своим одногруппникам, с которыми я навчаюсь. на академия Рулич в Кировограде. І мама, тато, братику, бабуся, дідусі я вас всіх дуже дуже сильно люблю. Ось таке величезне сердечко, яке стукається саме так, користуючись нагодою, поздравляю всіх працівників культури з нашим святом. Хоч я мім, але бібліотекар, тож дівчата, хлопці вітаю Зі святом, шалених вам вихідних, а нашій бібліотеці Бойченка побільше бо читачів. Мене звати Влад. Я хочу передати своїй мамі привіт. Я тебе дуже люблю. Ти найкраща моя мама в світі. Маму, я тоже тебя люблю и хочу тебе побожать счастья, удачи, здоровья и всего наилучшего. Добрый день. Я руководитель народного художественного хореографического ансамбля Час Пик, который работает в Кировоградском областном центре детско-юношеского творчества. Я хочу передать привет всем руководителям нашего центра и пожелать огромных творческих успехов и крепкого здоровья всем воспитанникам нашего учреждения. Всем привет! Хочу передать привет своему любимому педлицею и в особенности 10-му правовому классу. Ребята, вы лучше и скоро лето, готовимся, будет хорошая погода, гуляем и едем, конечно же, на море отдыхать. Передаю приветы всем, всем кировоградцам, в частности, Летной Академии, всем, кто приходит на КВН в этом замечательном городе, а также кто, если эту вещь выкинут в контакт, посмотрит из других городов. Всем привет, радуйтесь, май, праздники и всего вам хорошего. Спасибо.